Машин вообще тьма тьмущая. Через лес поедем по теньку. Слышите, как он сбрасывает обороты? Очень бедно. Есть бедные ребята. Вилку перебрал переднюю. Вообще классно отрабатывает сейчас. Спасает. Прям видно, что вилка хорошо отрабатывает и как бы меня держит на мотоцикле нормально. То есть я не вылетаю. Как бы в руль мне не отдает сильно, чтобы я проваливался в этой вилке. Сальнички новые стоят сейчас. Ну, скажу, ребята, что они чуть-чуть сопливят. Сальнички я оставил наши, российские. По 60 рублей покупал. Мне кажется, скорее всего, это из-за сальников. Может, какие-нибудь импортные поставить. Маленько занесло.
чуть-чуть поднялась. Накачал воздух в нее. Ну, очень комфортно сейчас ездится на такой вилке. Приятно стало ездить. Чуть-чуть жестковато, но зато отрабатывает. Зато отрабатывает. И рулится прям вообще комфортно. То есть вот по таким местам там ездишь прям вообще кайфуешь. Вот третья передача, едет прям вообще просто легко. Ну как выкрутишь газ, сразу начинает беднить. Вот из-за этого у меня и были прихваты. Здесь вот дорога еще есть. Ну это через эти коттеджи. Здесь вот и на машинах умудряется ездить. Вот, когда спокойно на нем ездишь, он нифига не беднит. Нормально работает. Как чуть ручку газа откроешь ему, все, сразу высушивается. И поплавковую камеру, уровень, все регулировал, все там хорошо, как бы. Все посерединке. Бензина там хватает в поплавковой камере. Так, сейчас надо. Громкость работает, ребята. Сильно накручивать не надо мотоциклу, чтобы люди не пугались. Сейчас моему дырку прибавил. Я просто у Санька забыл ремкомплект этих сверил. Я как-то был у него в предыдущий раз. Я ставил эти все сверла, есть ремкомплект. Вот сейчас приходится ехать Саньку.
Там накладки, что ли, шумят. Какие-то звуки подозрительные. В переднем колесе или в подшипниках. Здесь вот у нас перекидной мост. Вот. Ехать я по нему не собираюсь, а просто перекачу его. Я думаю, что от этого мотоцикла ничего здесь не рухнет. Здорово, пацаны. Мост навесной. Вот. Но мне кажется, по нему лучше ехать, чем вот так идти. А то что-то от меня он сильно шатается. Опа. Обратно по дороге поедем. Не будем здесь ехать обратно. Так, ну здесь, наверное, запустить надо. Фух. Потому что люди жалуются будут. А то и так громко ездил. Положили бетонную плиту. Чтоб на машинах туда не ездили. Там просто одно такое место есть, где там разбирают ЖД пути и складывают в кучу, а ночью приезжают машины и как бы эти кучи с рельсами, наверное, воруют. Скорее всего, из-за этого перекрывают здесь все дороги, чтобы машины не катались.
вовсю поднятая, то есть все равно бесполезно это дело. Когда выкручиваешь, беднит сразу, блин. Раньше вроде такого не было, блин, я не замечал. А сейчас вот, может быть, мотор прикатывается и как бы бензину больше просит. А с другой стороны, хрен его знает, что ему нужно. Вилка вообще четенько работает сейчас. Ну, чуть-чуть соплей, ну ничего страшного. Я думаю, что на скорость не будет влиять. Газу давать пока что, потому что чувствуется очень сильно бедная смесь на верхах. Ребят, повторю, у меня опять же 1.3 жиклер стоит, главный топливный. Буду ставить 1.5. Вот рельсы здесь разбирали, вот они лежат. Чтоб машины не ездили, не воровали, везде все ходы перекрыли. А так до середины прям хорошо накручивает. Вот он меня на трассе прихватил. Еще на улице, блин, жарища такая стоит. Ну, говорят, что скоро все, жаре конец. Будет. Начнутся холода. Ага. Потом будем вспоминать, когда начнутся холода. Лучше бы была жара. Просто человек такой, как бы сказать, закалки, блин, плохо. Ну, жарко, плохо, холодно, тоже плохо. Блин, здесь я чуть-чуть неправильно, конечно, сделал. Тут чуть-чуть неправильно, надо было с лету было бы. Ну, зато подвеску сохранил, переднюю вилку. Диск с покрышкой, как бы тоже так нельзя делать, втыкаться. Лучше его чуть-чуть приподнимать, мне кажется, какие-то там ступеньки. Веток нарубили, не знаю для чего.
Видок прям вообще отлично себя ведет. Звезда-то 18, ребят, стоит. Вторая тяжеловато идет. Но как бы все равно едет. Слишком длинная передачка. Но в стоечку пойдет, все равно более-менее комфортно ездится. Но хотелось бы чуть-чуть покороче вторую скорость. Тут прям эндурус парк. Все, мы приехали в Сане на гаражи. Ништяк. Здорово. Блядь, там все перепахали, да? Блоков наложили. Наставили, блин. А нам не помех будет. Вы прям перепрыгали тот блок, где эти идут. Ну, где база, там. Где база, да. Я не стал там прыгать с этим глушаком. Там больно что-то высоко. Или может я просто не умею, нахуй. Ребят, поставили циклер полторашку. Не знаю, сейчас поедем с вами вместе протестим. Как будет себя мотоцикл вести. Саня нас маленько захотел проводить. Че, не поедешь дальше? Ну понял. Ладно, Сань, давай. Да, по щебенке еще то удовольствие кататься. Первое колесо вообще топ, ребята. Едешь как по маслу.
жалко мне покрышку с диском. Я лучше вот так сейчас сделаю. Так, скорость не подключил. Чуть-чуть болт сейчас закручу. Винт качества. Вернее, откручу, ребят. Блин, найти бы такой карбюратор новый, блин. Сейчас не найдешь такого карбюратора. Они все изношенные, блин. Из-за этого мучаешься, блин, с этими карбюраторами. Выжимаешь газ, блин, начинает захлебываться, что-то хрен пойми, блин. А так вроде приятненько работает. Может быть, что-нибудь с проводкой, блин, опять с этой жарой. Ничего не буду делать больше. Я уже устал, ребят, его регулировать, блин. Постоянно что-нибудь надо крутить, блин, в нем. Оставлю так, как есть. Может быть, и правда что-нибудь с проводкой, блин. Какой-нибудь перебой идет где-нибудь. Какой-нибудь, ну, в каком-нибудь месте, где изолента. Чуть-чуть выкрутил болт, винт качества. Подрыв, конечно, вообще бомбический. Чуть-чуть пораньше зажигание повернули. Сразу мотоцикл стал реденький маленько. Ну все, этого главного топливного хватает теперь. Сейчас как бы газ сбрасываешь, и он сразу как бы тухнет. То есть хватает ему бензина сейчас. Вот видите, скидываю сейчас газ. Он сразу начинает глохнуть. Ну как бы не глохнуть, а мотор останавливается. Можно даже еще чуть-чуть открыть винт качества.
решаются вот те проблемы, которые уже изначально были. Хватает, ребят, полторашки, хватает глаза. Нету что-то, ребята, верхов. Верхов нету. Какие-то перебои идут. Вон, блин, подвеска сейчас передней работает, вообще пока это все ямы отрабатывают.
Приехали, ребята. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.